С наступлением холодной поры года, особенно сильных морозов, снегопадов, значительно увеличивается количество чрезвычайных ситуаций, пожаров, особенно в жилом секторе. В осенне-зимний период 2011-2012 годов в Одесской области возникло более 1900 пожаров, которыми нанесено материальный ущерб на общую сумму около 120 миллионов гривен. Сложилась крайне сложная ситуация с гибелью и травматизмом людей на пожарах. В Одесской области за прошлый осенне-зимний период пожароопасный погибло на пожарах 121 человек, из них 11 детей. Получили травмы 41 человек. В соответствии с комплексным планом мероприятий по предупреждению чрезвычайных ситуаций техногенного и естественного характера в осенне-зимний период 2012-2013 года с целью предупреждения чрезвычайных ситуаций пожаров и недопущения гибели на них выполнен комплекс профилактических мероприятий. Сотрудниками Главного управления гостехногенной инспекции Одесской области были проведены плановые проверки объектов подведомственных управления образования, культуры, здравоохранения, объектов агропромышленного комплекса и в первую очередь обращалось внимание на объекты жилищно-коммунального хозяйства. В результате и в ходе проверок было выявлено около 300 тысяч нарушений, которые могут привести к возникновению чрезвычайных ситуаций и пожаров по всем проверкам руководителям были вручены предписания с указанием сроков на устранение этих нарушений. Но 70% погибших людей на пожарах, опять же, остается та самая низкая группа людей, которые там, это неосторожное обращение с огнем, то есть курение в постели в нетрезвом состоянии, и мы просто, знаете, как можно сказать, иссякаем возможности предупреждать постоянно людей о этой опасности. 70% из всех погибших людей сегодня в Одесской области, это курение в нетвердом состоянии в постели, что приводит, опять же, к развитию пожаров на достаточно серьезном уровне. И мы очередной раз обращаемся к вам за помощью для того, чтобы мы максимально доносили до людям. Сейчас мы в преддверии новогодних праздников люди, естественно, будут распивать и распиртные напитки. Необходимо просто постоянно, наверное, каждому напоминать и напоминать. Хотя, еще раз говорю: в этом году у нас на 10% увеличенное, к сожалению, количество погибших людей на пожарах. Именно особенно этой группы людей. Что касается э, второго вопроса, статистики, к сожалению, не очень хорошие. У нас есть небольшое увеличение, но все-таки есть погибших людей на воде, то есть на море. Это э, 84 человека, из которых 15 детей. В прошлом году это было 75 человек, из которых, к сожалению, также было 15 детей. Мы проводили очень много работы в этом году, ее не останавливаемся и будем продолжать проводить и сейчас вместе совместно с детской областной администрацией в том, чтобы убедить все местные власти в количестве открытия, большего количества открытия пляжей, то есть для контроля за отдыхающими. Потому что, к сожалению, больше 70% пляжей на территории Одесской области не эксплуатируемы как места зоны отдыха людей. То бишь они не, там не обеспечена ни, ни служба по спасению людей, таким образом, также там и не обеспечена служба, которая запрещает отдыхать в данной зоне людям. И э, в основном статистика показывает, что именно на этих пляжах, у нас говорят, дикие пляжи, и происходит э, гибель, то есть вот такая вот большая гибель людей. Мы сегодня уже в 21 веке живем, да, когда это просто несовместимо с нормальными правилами жизни, когда такие, такое количество людей при сегодняшней рождаемости, при сегодняшней смертности, просто мы позволяем, чтобы... Такое количество людей сегодня терять, жизни людей таких терять. Поэтому еще раз я обращаюсь к вам с помощью и вместе с нами продолжать эту профилактическую работу, чтобы мы постоянно работали над профилактикой убеждения людей, что необходимо сегодня смотреть за своей собственной жизнью, и, конечно же, за жизнью тех людей, кто тебя окружает. Пытаемся договориться, правда, уже на финишной прямой. Но эта финишная прямая уже продлевается уже почти полтора года. Когда нам уже показывают место, но все никак не доходят руки нам его передать. Чтобы мы создали нормальную спасательную водолазную станцию на, на берегу Черного моря в городе Одессе. Чем реально бы проводили и профилактические мероприятия, потому что, еще раз говорю, у нас есть и люди, и специалисты, и техника, которые сегодня содержатся за счет государства. Но, к сожалению, кроме нас самих, по-моему, это больше никому не надо. Это 30-метровый 30 пути. То есть разницу мы уже видим. 30-50, ну, выше на 6 этажей спасать людей. И э, мы сейчас начали отрабатывать учки. Я хочу вам пояснить, что это учение, это большее место для установки данного автомобиля. Мы написали письмо в каждом дворе высотных зданий, чтобы такая машина могла заходить, и было это место было все время свободное, потому что это тоже сегодня наша проблема нашего города. К счастью, в этом году, благодаря губернатору, благодаря Совету Одесской области, мы получили все-таки, наша программа была принята в прошлом году, мы получили по этой программе миллион гривен для Жеребку, где наши политехнические группы проверили более уже 30 гектаров земли и изъяли, я наверное, сейчас постараюсь найти данные, 2924 взрывоопасных предметов было, было изыскано и уничтожено в данном регионе. То есть программа работает, власти понимают, что это необходимо проводить. В этом же году предусмотрена программы, через управление через Михеева через, через управление чрезвычайной ситуации областной администрации приобрести на 497 тысяч гривен оборудование, которое нам будет передано, это мотопомпы, это рукава, это спасательное оборудование, которое будет передано на наши подразделения, с которыми мы будем работать. Это показатель уровня. Заинтересованности и понимания властей сегодня, что действительно безопасность людей связана не только когда он выходит на улицы, гуляет в ночное время, или там, где, где необходимо вкладывать финансирование только там в другие структуры, но и в то же время обеспечение его безопасности и постоянной его жизни. Когда он живет дома, в квартире, то есть все-таки все, все сегодня власти понимают, что необходимо потратить деньги на профилактику, чтобы потом в дальнейшем позволить сэкономить больше средств при ликвидации той или иной аварии. К сожалению, это менталитет и культура нашего водителя. Это просто это самое простое. Да, мы сегодня говорим о количестве гибели людей на пожарах. Это тоже определенная культура, состояние, социологическая часть, социальная часть человека. Почему это происходит в общем целом? Это корень-то именно там. Как мы можем добиться, если человек, за человеком сзади есть зачем говорить, там пожарная машина? Ладно, мы запрещаем нашим, нашей технике сегодня переезжать на красный свет, передвигаться без использования маячков. То есть мы заставляем, хотя правила позволяют двигаться, да, там, допустим, на красный свет по нашему специальному транспорту, но мы контролируем, дабы избежать возможных аварий и дополнительных каких-то еще, опять же, да, рисков во время передвижения, чтобы это происходило.